Вот мы уже в 50 метрах от банковой. This is bank. There is Жесткий троллинг лежачих виз супротивника, Диван на сотня наближается до кожаных диванов администрации президента. Шкириных, шкириных, выбачьте. Я трешечки москаль. А, там, там, там так, это спилка письменников. А письменник. Ну, Бабушки и свидомель. Знаешь, одна мне говорит, а что вы снимаете? Я говорю, да, видел, да, Типа, может вы московский агент? Какая-то движушка есть, но слабенькая. Да, я сегодня без капюшона. Придется именно сфотографировать.

Смотрел бы на нас с удивлением, знаешь. Да? И шоем не спится. в три часа ночи. Что да. нас пустить? О, бачишь спилявые ворота, да? Ага. Увильный доступ. Я, yeah, я. Yeah. Про Ющенку. Ну, до Ющенко был маленький он. Да, yeah, so, so, my... я все помню. Таким. ну, Ющенко потом поставили вот здесь Так, не зигуй двумя руками, бо скажут, что ты дабл фашист. Ногами, да? Нижняя зимова зига. Ногами. Дабл-вот. Дабл-вот. Это сколько грамм? Это 50. Сняли, но вот не сняли. Можно повесить. Так да, просто знялы. Так для профанации, для черговой профанации. О, для администрации Енатов, будинок с химерами, архитектор Городецкий, в честь которого, да, вот для администрации движуха, перепост, перепост, движуха. Сухой. Зайди э, до мафии. Алло. До мафии. Зайди там напротив барной стойки. Я оставил э, на подзарядке э, внизу на в розетке э, Батарею для Нікона. Ну забирай, бо там я. Э, вони сказали, что дивитись не будут. Тому я думаю, что так ты заберешь, скажешь, что мы э, тебе я дозволу. Ну, я хочу от себя добавить, что мы требуем решительных действий непосредственно от наливаченко господина, потому что я считаю, что непосредственно в его руках, э, скажем так, возможность навести порядок в стране, потому что МВД себя уже скомпрометировала полностью. У меня одна надежда даже две надежды. На силовые структуры, это вооруженные силы Украины и служба безопасности Украины. Я считаю, что даже, скажем так, не имея добра от Турчинова, Яценюка или еще каких-то непонятных товарищей, я считаю, что Наливаченко, имея волю, Мог бы навести самостоятельно порядок у нас в стране. Если он этого не сделает, мы будем, мы будем вынуждены э, предпринимать решительные действия самостоятельно. Я не знаю, как это будет. Я не готов там, наверное, умирать, э, брать руки автомат, но защищать свою землю мы, мы обязаны просто. Каждый по-своему, поэтому у нас вот тут, как вы видите, там 30-50 человек.